Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжимо робочий день в українському кризовому медіа-центрі. Мене звати Валентин Пугачов, я є ведучий проєкту Речник мирного життя, що реалізується за підтримки Посольства Федеративної Республіки Німеччини у Києві. І сьогодні ми будемо говорити про мандрівний культурно-просвітницький фестиваль під назвою «З країни в Україну. Ця, ця подія тривала у малих містах Сходу та Південного Сходу в період із першого. Липня по 31 липня, і цей фестиваль завершився зовсім нещодавно у Маріуполі. За словами організаторів, основна мета заходу це об'єднання діяльності локальних міських громад, сприяння їм у наповненні своїх міст атмосферою єдності, підтримки та відчуттям українського духу. Програма ж заходів у кожному з міст мала свої особливості. Адже її готувала локальна громада, орієнтуючись на те, чим саме можуть поділитись та вразити міста учасники. Це були і театральні вистави, це були і флешмоби, кінопокази та багато чого іншого. А містом, у якому завершився фестиваль, став Маріуполь, як я вже сказав, і більш детально про цей фестиваль та чим вразила учасників. Громада у Маріуполі. Нам сьогодні розкажуть наші вельмишановні гості: це Ксенія Ткачук, організатор фестивалю в Маріуполі, також Максим Світлов, помічник із адміністративних питань фестивалю. Семен Фісінчук, куратор спортивного напрямку, а також Олексій Семанін, технічний директор фестивалю і також наш. Постійний представник у Маріуполі це Ірина Перкова. Доброго дня, друзі. Як нас чути? Добре, чути, доброго дня. Пані Ірино, вам слово. Ну, у нас тільки в суботу і неділю закінчився всеукраїнський фестиваль, і ми сьогодні запросили творчу команду. Це такі дуже цікаві хлопці та дівчата, які майже два місяці працювали над цим фестивалем. Він був крутим, тому що я там приймала участь теж і трохи побачила, як це було, і я думаю, зараз цікаво буде послухати, як вони все це готували, як вони е, залучили дуже велику кількість людей, і як все пройшло взагалі. І я даю слово Ксенії Пеші, і вона зараз розповість щось. Так. Здравствуйте. У нас здесь збиралася совсем маленька часть команди, тому що нас на самом деле гораздо більше. Um, фестиваль пройшов дуже круто. Ми задіювали абсолютно різний визвольний контингент в лаврі. Подняли всех людей, творческих интеллектуалов, спортсменов. Фестиваль проходил в разных районах города. Тем самым было очень удобно для горожан. Это было и море, и центр города, и городской пляж, в котором это был в основном семейный такой куточек где были представлены традиционные ремесла, громадские инициативы, творческая часть, фестиваль уличной еды, который проходил в нашем городе впервые. То есть такой фестиваль-фестиваль. Очень многие люди откликнулись, и это очень радует, что в нашем городе много патриотов, много активистов, инициативных и творческих. Ксения, расскажи, пожалуйста, чем э, э, фестиваль в Мариуполе? Ну, я думаю, что вы с другими местами, с организаторами, с локальными. Чем не отличался фестиваль в Мариуполе? Что-то ну, было такое, что у нас инши? Ну, во-первых, мы завершающий год Проходило у нас два дня. Мы перевыполнили план, потому что нам дали определенный объем работы. Мы его, ну, скорее всего, удвоили, может быть, даже утроили, потому что мы... Э, Локации сделали гораздо больше, майданчиков, опять-таки, больше сделали, потому что были у нас спортсмены рядом с нами, которые, нет, мы тоже хотим участвовать. Что было у нас такого? Ну, у нас были, был, во-первых, к нам, в других городах его не было. Были поливалки с пожарных машин, дети были в восторге, подростки были пляжные виды спорта, ну как бы на пляже проходили активности, чего я думаю в других городах тоже нет. Сколько всего людей навычивала команда организаторов, сколько всего привлекалось у вас? Ну, а, скажем так, основная команда это 30 человек, вот, вместе с волонтерами и нашими помощниками это да, порядка 70 человек а в хо майже весь центр места, так? где была каста, скажи пожалуйста, як це, як ну, було. скільки це Драмтеатр, центр города, потом городской парк, тысячи мелочей, дворец молодежных, в котором были кинопоказы и театральный кластер тоже представления свои показывал МГУ, в котором проходила у нас картон і ТДХ в рамках маніпуля говорить. І піщанка в нашому. Що була Ханабуля, де проходила фотовиставка. І изба. Так, це було. Тобто просторово в місті були, ну, залучені дуже багато пространств, там, де люди спілкувалися, і спілкувалися на тему фестивалу. Що за тему показувало, скажіть, будь це була документалка, що це були художні якісь, це були місцеві чи українські. У нас був об'явлений конкурс серед наших маріупольчан. Маріуполь Какойо. Была представлена около десятка фільмів. Приїжджали к нам гості з Києва. Это были художні фільми. А що було в МУХАТО? Проблема экономика, идея. Там представляли молодые люди свои стартапы, свои идеи по улучшению города, что можно сделать в социальных рамках, чтобы поднять наш уровень. Будет будете якое-то, чем будут якое-то результаты, выставляю, город мисто на себе а, а, да. а, ну, после дня может завтра, послезавтра, через месяц. Вот идеи, что я сказала, их еще Да, и еще среди арены на стадии в котором был фестиваль, будет проходить грант, То есть каждая команда может представить свой проект и дальше продолжать в этом городе делать то, что считает нужным. Проект культурный, архитектурный, музыческий, что угодно. Да, любое, все что угодно, что мы посчитаем в нашем городе. Ну, як тобі здається, все вдалося? Як на твій погляд, як головний організатор? Я думаю, так. Да. Да. Ми зробили те, що хотіли, це було непросто, но ми ми, не просто, але ми довольні. Ми лише нам не вірити, що ми це зробили. <рес> колеги, можливо, би щось колеги зліва від Ксенії та справа від Ксенії хотіли б щось додати, то будь ласка. Давай. Так, хлопці, давайте розкажіть, хто, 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 хто перший? Спортивна, ну, Могу, могу сказать, Максим Светлов, вы спрашивали, останется ли что-нибудь в городе после проведения фестиваля. Ну, одним из достижений, мы считаем, у нас в рамках фестиваля будут нарисованы четыре большие картины, муралы на стенах нашего города. Работали несколько групп. Это ребята из Днепра, из Запорожья и наши местные художники. Рисунки замечательные, рисунки прекрасные большой подарок организаторов фестиваля нашему городу. Потом все идеи, которые воплощались на этом фестивале, такие как уличная еда, тот же хакатон, это все будет реализовываться в течение последующего времени в нашем городе. Потом сама идея о том, что люди изменяют людей, она тонкой линией прошла через весь фестиваль. То есть мы смогли объединить очень много достаточно разных людей, то есть, знаете, создать такую ну, локальную, масштабную команду, которая, несмотря ни на что, работала и достигла результата. Нам это кажется, что это самый важный результат, что люди объединились вокруг одной идеи. Показать Мариуполь как город счастливых людей. Добрый панцирь. Можно сейчас рассказать про спортивные заходы в Европе? Да, они очень были большими, масштабными, дикими, разными. Локации у нас было таких. В принципе, на каждой локации был спорт. Даже на городском саду, где, в принципе, семейная площадка, мы были пилаты. Вот. На имя все равно пришли люди, работали с детьми до 10, позанимались гимнастикой. Идея здорового возраста жизни, она была, в принципе, на всех локациях. Потому что у нас э отсутствовала продажа какого-либо алкоголя на локациях полностью. Вот у нас идея спортивного образа жизни, правильного питания, она была везде. На песчанке, можно да, где на пляже, мы, в принципе, сагитировали людей с утра заниматься акваэробикой, поэтому эти 50 человек, которые зашли в воду, и под музыку делали эту зарядку внутреннюю воде, ну, это было как шикарно. Вот. У нас было три часа йоги с утра на драмтеатре. То есть люди тоже пришли с удовольствием на зеленой травке позанимались ворьи. У нас был баскетбол, футбол, ребята, которые любят направление и не боятся жары под солнцем, действительно занимались любимым делом. То есть мы организовали и представили направления, такие как Грекоримская борьба, представили направление Олимпийского бокса нашего мы представили такое современное направление, как BMX. Вот. И воздали возможность покататься на роликах на скейте, тем, каково всем, в принципе, желающим. То есть у нас спорт, идея спорта, она была, будем так говорить, очень открытой. И люди проявили свою инициативу. Больше всего, конечно, людей было у нас на песчанке. это, это Астрическая песчанка в нынешнем состоянии. Песчанка – это, будем ну, так говорить, большой широкий пляж нашего города, который находится не в центре города, а чуть-чуть в -чуть удаленной его части. Очень удобный для и комфортный. У нас там есть спортивная площадка, которая организовалась по вместе с спортивным клубом «Винлайф», вот, и который занимается парусными направлениями. То есть любой желающий мог покататься на каяках. То есть такое, ну, так говорить, ну, это гребля. Он мог покататься под парусом, тоже была возможность. Он мог попробовать э, проявить себя как в пляжном в поле, в волейболе, походить на, как по канату, попрыгать на батуте. То есть все, все возможное, что там есть, все предоставляют. Были разные соревнования, мероприятия, конкурсы, которые тоже были нами организованы музыкальными. Было очень интересно. Помимо этого была сцена, на которой тоже происходили мероприятия, сцена стояла прямо на пляже. Вот. Это все проходило в таком игровом варианте, поэтому ну, Песчанка, она на самом деле вообще была таким отдельным, так говорить, локальным фестивалем, можно так. Поэтому вот эти четыре разных места спорт, ну, спорт насытил и сделал ярче он показал, что выступления на самом деле спортивные. У нас очень много тренеров, которые с удовольствием показали себя, много коллективов спортивных. Как вы думаете, чьи спортивные спортивные имеют больший шанс в рамках спорта в целом, в развитии спорта в целом, в развитии спорта в целом? Что я заметил, очень многие тренеры познакомились и узнали. В конце концов, у нас люди стали более объединенными после фестиваля, они уже в дальнейшем могут проводить свои какие-то мероприятия, будем говорить, более слаженные более масштабные, чем это было до этого. Поэтому много людей увидели те направления спортивные, которые есть, потому что не каждый знает, куда шатать ребенка на парусный спорт, или на коварный, как это тренировать, где они находятся. Вот. Поэтому многие презентовались, себя, показали себя. Вот я думаю, что после этого фестиваля спортсменов будет достаточно больше. Дякую, колеги. Я вибачаюсь, я, я ще маю кілька загальних запитань. Дозвольте їх поставлю. Наскільки розумію, цей фестиваль цьогорічний він не вперше відбувається, були і минулорічні фестивалі. Тому питання номер один: який це по рахунку фестиваль, а питання номер два: за чиєї фінансової підтримки він відбувається, і могли б ви уточнити, в яких саме областях східної і південно східної України цьогорічний фестиваль відбувався. Фестиваль вже йде другий рік. Партнером є американські наші друзі із компанії USAID. Вони залишаються генеральними партнерами. Фестиваль проводиться в 11 містах Східу України. Із великих міст це Кривий Ріг, Запоріжжя і Маріуполь. Також Бердянськ, Константіновка. Лисичанск, Покровск, Северо Северодонецк. То есть э, в локальных местах э, схода Украины фестиваль приносит идею о том, э, какая все-таки Украина, какие люди в ней живут и как круто быть украинцем. Для кого это все проходит? Ну, конечно, для людей, для нас, для всех, чтобы показать, что в Украине достаточно э, разумных, достаточно творческих, достаточно сильных людей что на самом деле и является правдой. Дякую, коллеги. Может, кто-то еще хочет что-то Я думаю, что Алексей сказать. Да. Технику, а, а, стоит, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Я, честно вам скажу, фестиваль для нашего города такой большой, чтобы одновременно столько точек охватить впервые. Для меня это была первая такая нагрузка, большая, чтобы вот локальные какие-то моменты, точечные, это могут, наверное, мне кажется, уже теперь все. А так, что вот так вот, это было неожиданно. Фестиваля самого я толком не видел. Я был на всех точках, но его не видел, потому что ну, реально не послушать песни, не посмотреть, как работает тут этот потому что ну, Функция обеспечения, ну, возможности, чтобы это все состоялось, не позволила, честно говоря, даже сфотографироваться ни разу на фестивале. Я, наверное, единственный человек на фестивале, у кого нет ни единой фотографии с фестиваля. Салон с дикой тупицы, любого сердца ищет, правильно? Ну да, я занимался этим вопросом все. Чтобы у всех все было, чтобы электрика была, чтобы у всех вовремя все оказалось что-то где-то вот не успевали, ну, нужно было больше помощи, и, к сожалению, не все волонтеры оказались в состоянии покрыть наши запросы. Что-то помогало мало бесконтактно, что да. Здесь, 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 здесь. Нет, на, на, городская власть, на самом деле, на удивление, мы не ожидали, что они вообще полностью откроются. Ну, а обычно, если к ним обращаешься, они говорят, мы можем вам помочь в этом пункте, в этом и в этом. В данном моменте они сделали все, о чем мы их попросили буквально все. Они сказали, это совпадает со всеми нашими целями и интересами, и мы с вами вообще в одних мыслях, и поэтому мы с вами вообще все, что вы делаете, мы поддержим. И так и сделали на самом деле. Какие-то моменты приходилось напоминать чуть-чуть, но они сделали. Вот как сказали, так все. Прямо аж приятно за город, за власть, которая тоже меняется вместе с нами. Люди меняются, мы изменим, одних людей с сами. Я первый, кто изменился, наверное, в этом плане я на себе почувствовал перемены еще, наверное, как только вошел в действие. И я так мне кажется все остальные, может быть я собой меряю, но мне кажется все остальные поменялись и такими как были раньше уже не будут. у нас дальше еще доктор если мы выставали Громаде будет дальше с ним укладываться местная власть и чтобы она была лучше на контакт и лучше помогала в иных проектах. я думаю да, потому что сейчас Громада иногда бывало в последнее время, что у нас Громада часто себя ставила как альтернативные какие-то варианты, но так как сейчас громада наша поняла, что наша власть может поддерживать народную инициативу, хорошо поддерживать, я думаю, что люди понимают, что уже это не конкурирующая какая-то страна, или как это правильно сказать, не, не конкурирующая, а не оппозиционная часть, да, а именно партнеры, которые могут помочь в реализации хороших изменений, в перемен в нашем городе. То есть мы можем вместе с властью менять город к лучшему, и в принципе уже это Одна из изюминок, о которой мы спрашивали в нашем городе, у нас были перегоны Формула-1. Подрокоптеры, недалеко Алексей, имел прямое отношение, чтобы это воссоздать на центральной площади нашего города. видео. снимал на Ну, в теории да, я еще не видел. То есть это было большое поле. На площадь, большая площадь 30 на 40 метров, которая была застелена коврами, обнесена сеткой, чтобы квадрокоптеры не врезались в людей, выше человеческого роста. Там были построены специальные конструкции, как препятствия, трек такой. То есть они летали четко по заданным траекториям. И, ну, естественно, кто быстрее, кто качественнее, все вопросы делают. Честно говоря, судя по отзывам, это было очень зрелище. <ріст> Люди говорять, що їм подобилось. Я їх не бачу. Дякую, колеги. Можливо, є питання або уточнення з залу. Так, є. Пане Сергію. Питання є у, у, у пані Марії. Можете, будь ласка, допомогти з мікрофоном. Одну секунду, друзі. Ємець Марія, Український кризовий медіацентр. Скажіть, будь ласка, чи ви проводили підрахунки, скільки приблизно мешканців міста вам вдалося охопити цим фестивалем, хто повз нього пройшов? І чи робили ви якусь перед цим інформаційну компанію, чи в основному виходило так, що люди проход... прийшли на пляж і випадково потрапили на фестиваль, і їм це сподобалося? Дякую. Я провічую, перетворити По пощо там. На фестиваль за два дня пришло на все его локации. И было на самом деле много, еще упустили, не сказали, Это у нас был с пятницы еще был Левобережный пляж, Левобережный парк. То есть у нас суммарно прошло примерно около 17-19 тысяч человек. За два, ну с половиной, можно сказать, дня фестиваля проведения. Места расположения выбирались так, чтобы люди могли и специально приехать, и случайно попасть и уже никуда оттуда не уходить. То есть э, компания, которая проводилась, она была рассчитана и на то, что люди сознательно ну а место расположения позволяло просто попасть случайно туда. И благодаря этому я думаю, что мы смогли вот, привлечь столько людей. Я думаю, что если бы мы чуть больше привлекли слова больше, но были уже на состоянии вот предела где-то. Доброго дня, український медіа центр. Сергій Малячук, скажіть, будь ласка, ви, в принципі, задоволені тим, як пройшов фестиваль, і чи плануєте ви проводити цей фестиваль в наступному році і, можливо, поїхати з ним в інші міста на сході України? Дякую. Ну, Сідчас, розумієте, у нас состояння, коли ми... Мы... перевариваем все, что это произошло. У нас сейчас, я уверен, идет дня 3-4-5, может быть, на осознание и анализ всего действия. Посидим, подумаем, проведем работу над ошибками, потому что их действительно было недочетов. Не то чтобы ошибки, а недочеты. Достаточно. Но общий фон фестиваля, то, что сейчас люди пишут в соцсетях, те звонки, которые идут на телефоны, смски, он говорит о том, что действие удалось. Будем ли мы дальше продолжать? Конечно, будем. Потому что это было в планах, это как бы и просили и киевская локальная команда, и говорила об этом, что наш фестиваль, он обучающий. В этом есть смысл проведения такого мероприятия. Чтобы все люди, которые трудились на локациях, как-то творчески проявляли себя, чтобы имели возможность и дальше делать маленькие свои мероприятия, уже пройдя такой а, масштабный опыт. Это было одной из основной фундаментальной идеи проведения фестиваля. То, что нам говорил и Денис Глашинский, и все Киевляне. А, дякую, коллеги. Увидимся в новых действиях, в новых проектах обязательно. А, дякую, коллеги. Я считаю, от вас, может уже финальное запитание. В майбутньому, коли цей фестиваль буде далі відбуватись наступного року, як до вас можна долучатись, як тримати всім охочим з вами зв'язок? Це Facebook, гаряча лінія, пошта? Уточніть, будь ласка. Ну, я думаю, це Facebook обов'язково, в порядку, тому що Facebook це те місце, з якого ми починаємо. Скажімо так. гаряча лінія. Может быть, обычно, на номере обычного телефона, потому что, как вы видите, все стандартные дорогие номера, пока это роскошь, нет необходимости тратить такие возможности. А, если есть возможность с почтой, почта всегда указана на всех контактных данных, у нас есть почта, если по административной части, есть почта администрации по каким-то разделам и конкретным возможностям, по другим, по волонтерским, будет третья почта. В этот раз мы... У нас было все сжато. У нас все было на одну почту, на один на одну группу на в Фейсбуке, там, в других соцсетях. Но в следующем году у нас есть достаточно времени, чтобы расширить этот базис и уже иметь более возможность, более широкую возможность информирования о том, как можно помогать. Может быть, приглашать там, к нам команду, может быть, вы кого-то к нам пришлете от своих партнеров или друзей. Может быть, вы найдете там какую-то возможность. И приедете к нам сами, и мы будем рады вас видеть, честно говоря. Тут есть стринка Facebook, есть стринка фестиваля, нет? Да, есть. Мариупольская команда создала на страницу, называется «Фестиваль с украины в Украину Мариуполь». Также есть страничка ВКонтакте, туда будет в любом случае помещена информация, и все, что примет продолжение, любой проект, он будет анонсироваться, он будет освещаться. Поэтому пока будем общаться вот в интернет-страницах, А далі вже все зависит від наших місць: телефони, живої общання. Дякую, колеги. Я думаю, на цій ноті будемо завершувати. Обов'язково дякую за запрошення, пане Олексію. Обов'язково з радістю наступного року до вас доєднаюсь. Можу навіть відпустку, відповідні дати підібрати, щоб бути волонтером у вас на місці. Ще раз дякую, друзі, успіхів вам і сподіваюсь, до скорої зустрічі в ефірі. Дякую. じゃあこれも。<Muito obrigado. S 1>